Точка от кашля. Меня зовут Хистанова Тамара. Я 25 лет успешно использую китайскую медицину для лечения самых различных заболеваний. И сегодня я вам покажу точки, которые можно использовать для лечения кашля. Вам нужно будет найти 7-й шейный позвонок, далее опуститься до 3-го позвонка, и под 3-м позвонком по линии, которая находится рядом с позвоночником, у нас расположены точки легких по каналу мочевого пузыря. Я наношу крем, вы можете использовать масло или крем, и поскребу по крему скребком. Если у вас нет скребка, то можно использовать ложку. Тем самым вы будете приносить энергию к легким и выводить патогены из организма.